the sky. If I lose you in the crowd, I sit down in the curve. To keep me from dreaming, gonna sip my wine and stare at the ceiling. I'm gonna keep my smiles in the bread box you get on and choke them down with water when you leave me all alone. I'm gonna tell my eyes not to see no colors, gonna tell my ears not to take no love. Gonna keep my head underneath the covers. I keep my eyes on you. I don't need no others. I throw away all my old letters. Gonna sit and I trim my feathers. Got a picture of you to replace the sky. If I lose you in the crowd, I lay down, I lay down. Ну что, у нас сегодня первый день, акклиматизационный выход на обсерваторию. Погода отличная, все прекрасно себя чувствуют. Вот. Будем надеяться, что дальше также все пойдет у нас хорошо. Ну, в общем, все с отличным настроением. Это здорово. Ну, сегодня мы дошли на высоту 300. Первый наш акклиматизационный выход. Завтра уже повыше пойдем. Да, всем привет. Меня зовут Юля Запорожец. Я сюда пришла за мечтой. Приглядываемся с друг с другом, вот с папой Эльбрусом. Подмигиваем пока. Сегодня первый день, все классно, и я надеюсь, что мой организм меня не подведет. Ну, ответочка от папы Эльбруса, хорошая погода. Верим. Всем привет. Меня зовут Долгова Лена. Первый акклиматизационный выход наш здесь. Пока все очень здорово. Виды сумасшедшие, горы чудесные, погода замечательная, самочувствие прекрасное. Не знаю, как будет дальше, но пока кажется, что все, что эта мечта может сбыться. Вот. Пока смотрим на Эльбрус, пока еще, как все говорят, он не всех пускает, ему надо понравиться. Вот делаем все за эти 3 дня, чтобы понравиться ему и двигать дальше. Вообще все здорово. Спасибо. Oh, there's a river that winds on forever. I'm gonna see where it leads. Oh, there's a mountain that no man has mounted. I'm gonna stand on the peak. Out there's a land that time don't command. Wanna be the first to arrive. No time for pondering why I'm wandering on while we both sit alive. To the ends of the earth, would you follow me? There's a world that was meant for us to see. To the ends of the earth, would you follow me? If you won't have a say, like it does to me. Да, Ну что, есть чуть. новый день, куда идем? Чигет, которого вчера мы видели со стороны, а сейчас ножками по нему, я так понимаю. Вот. Доброе утро всем! С днем альпинистов! Вроде не пью, язык заплетается.
Давай, давай, давай. Ноги. Ноги забыла. Так, ноги. Вот, начали ехать, сразу ноги вон, понимаешь? Ледоруб схватили. Ледоруб подай. Давай. Хватаем, поворачиваем. Надо вставать. Кисть вот так направлена, да, когда ты бьешь? Вот, да, ты когда в положении номер 2, ты немножко сюда уводишь. Поехали, старушка. Даже не верится, как будто во сне. Да. Плюхаешься, Юль, ты плюхаешься в облако, а там, как в рекламе ММД, вылетают горошины. Это что, вот такое не увидишь, лежа на диване в Москве. Хоть у тебя супер вид на Москву, хоть куда у тебя вид, ну вот такое. Но есть только на заставке. Да, понятно, почему вы становитесь. Отлично. Пульс 80. Терпимо. Все хорошо. То, как на пастухи ходить? О, прикольно. Погода хорошая.
Вообще нормально. Не знаю, как дальше. Главное, чтобы пятки не болели. Отлично. Хорошо. Я бы сказала, лучше, чем ожидала. Но это непросто. Нам зависит от просто. Значит, докладываем. Горная болезнь нам не страшна, потому Ой, не что наговоришь сейчас, нам еще туда подниматься. ну, на такой высоте едим как... Вообще, я никогда так много не ела. Вот. Посмотри, там Здесь сыром просто фигарит. умницы девочки. Дай бог им здоровья, Алене, Светочке сладенькой, за их золотые ручки. Вообще, как они готовят, как они нас кормят. Мы даже Свет, мы даже в Москве нас Давайте еще раз. Да, Еще умниц. раз. Ну как же, Коля, там Сергей, все, Саша. Вот, поэтому просто. Даже маме сегодня отправили фотографию. Да, Она мы- говорит, вы, наверное, там Свет, голодные. Она Клянусь, посмотрела. мамам отправили, как нас тут кормят. Я говорю, мам, я вообще что-то не поняла. Мне тут постный борщ варят, рыбу жарят. Чтоб Да. дома кто обо мне заботился. Они мне дома только все тыкают, говорят, что ты ничего не ешь, у тебя нет, не пойми, что готовить-то со своими вот этими замашками. А у меня мамочка успокоилась, говорит, ну доченька сытая, слава богу. Вот. В общем, супер. Мы прям как у Христа за пазухой здесь. Давай дальше. Скажу что-нибудь нам позитивное на это, перед восхождением. Все, погода налаживается. Показались, скрывались весь день. Ну небо-то какое чистое над нами вообще. Там как будто темное что-то, как будто кто-то есть. Камень, наверное, какой-то. Спать. Контроль. Спецконтроль. Что? Че, отпускаем? Пустишь? Пустишь на это? Звезды падают, луна светит, полная. Эльбрус красивый. Все хорошо. Фу, да, одни сборы чего стоят. Пока все это наденешь, застегнешь. Каков Чё, настрой? настрой боевой. Погода хорошая.
Не зря ждали 2 дня. Надеюсь, что там тоже не подведет. И будет Эльбрус во всей красе. Еще столько в здоровье не подвело. Привет. Не, все хорошо. Все хорошо. Пока все отлично. Все будет хорошо, я это знаю. Хорошо, все будет хорошо. Ой, чувствую, я девки загуляю, на Эльбрусе загуляю. Какая красотища. Слишком хорошо будет. Гуляем. У нас есть чучкелы. Я, значит, слушай. Перекус. Что, вот мы дошли до Седловину. Какие ощущения, впечатления? Рассказывай. Ну так, чуть-чуть прижимает, а в остальном все отлично. Ну так, как будто я очень сильно затянула кеску на голове. Все, что из ощущений могу сказать. В остальном все красиво, хорошо, здорово. Виды как? Ну, замечательно. Еще бы оказаться сразу вот где-нибудь там, за перилами. Перелететь вообще волшебно. Поехали, рассказывай. Как жизнь? Ем и сплю. Проснулась, а я на Седловине. Думаю, где мы? Все хорошо. Команда у нас отличная. Ветра нету. Более того, выходим на солнце. Загорать. Хотя намажемся кремом для загара. И позагораем сколько-то часиков. Все. А там? Что там будет, узнаете позже. Так. Шпарик.
Ну, давай. За 4 года 104 раза. Боже! Это круто. Каждый раз, как в первый раз. Да? Особенно после ветров, тропа меняется, пейзаж меняется. Такое все. Ну, нормально. Сзади идут, товарищи. Отдыхаем, загораем. А вот она вершина. Что за клиентки? Что за девочки? Гида повалили, сами танцуют. Выносливые девочки. Помогите хоть чуть-чуть. Хоть чуть-чуть. Вот она истина. Вот она вершина, да? Господи. Вот оно. Ну что? Давай, 3-4. Привет! А вот и мы. Ой, дедушка Эльбрус. Ну что? Последний шаг, давай. Хочется лечь. 1, 2, 3. Иди сюда обниматься. Супер. Я остаюсь. Все. Ребята. Прощаемся с дедушкой Эльбрусом. Спасибо, что принял нас. Еще Первый раз. Ну что, вот мы и вернулись на трачную полку. Да, Какие мысли? Что в голове? это сон. Пока не осознали, да, пока. Нет состояния осознавания вообще происходящего. Но я думаю, что это... Сейчас отпустит к вечеру, видать, наступит эйфория. Ну да, или может быть, знаешь, когда будем смотреть фильм первый раз, уже все, пазлик соберется. Когда так все это, столько эмоций, конечно.
наступающим, кто только идет на вершину с наступающим. Мы только обсуждали, я говорю, такая... С горой еще раз всех поздравляем. С горой! Ура! Как я с тобой, что было классно вообще провести с вами время в такой компании. Мы сильно сблизились с вами, потому что все-таки в большой группе это несколько иначе происходит. И на самом деле даже, мне кажется, роднились. Вообще настолько было приятно и сюда. Иди вдвоем. Медаль. Так, ну и Юлия тоже. Прошу. Подходи. Подходи. Поздравляю. Так красиво, ребят. Спасибо вам огромное. Иди сюда на зуб. Ну, вот и подошло наше приключение к концу, длиной в жизнь. За эти дни мы прошли множество испытаний, не побоюсь этого слова, и получили много эмоций. Все началось с первого дня, когда мы поднялись на Девичьи косы, оттуда на обсерваторию и смотрели на Эльбрус, который нас манил. Вот. Потом второй день был выход на Чигет, где нас настиг дождь. Это тоже было своего рода испытание и сплачивание нашего коллектива с ребятами. На третий день мы поднялись на высоту 3900, где начался наш акклиматизационный период. Первый день мы прошли уроки альпинизма. Вот. Это было очень забавно и интересно, даже с травмами у некоторых. Вот. На второй день мы прошли проверку скалами Пастухова. В принципе, показали себя с хорошей стороны с точки зрения физической подготовки, и акклиматизация тоже проходила хорошо. Третий день был резервный, он был день отдыха, мы отдыхали, но уже тогда мы поняли, что наш штурм назначен на дату, когда будет плохая погода, и это было решение принято коллективно, переждать и попытаться все-таки дождаться окна. К нам Эльбрус был благосклонен, как сказали нам, он нас поцеловал, потому что он открылся нам, и в день нашего восхождения была ясная погода, и все прекрасно проходило. Мы поднялись, и была прекрасная компания. Спасибо всем ребятам, которые были с нами. Андрей, который, в принципе, нас готовил, был непоколебим, строг, пунктуален во всем. Руслан, который спустился, можно сказать, к нам с гор на день штурма. Он был нам и отцом, и матерью, и бабушкой, и дедушкой. Действительно так. Огромное ему спасибо. И, конечно, наш любимый оператор, который носился с квадрокоптером, с фотоаппаратом, догонял нас на любых вершинах, обгонял, отставал и делал самые лучшие кадры и видео. Вот. Ну и в конце, конечно, хочется сказать слова благодарности, наверное, в первую очередь моей маме, которая меня родила 40 лет назад. Благодаря этому я увидела этот мир и не перестаю любоваться им и благодарить вообще, что есть такая возможность у людей жить на этой планете. Следующие слова благодарности, конечно, моему мужу, который не препятствует. И я всегда знаю, что куда бы я ни шла, в какие бы авантюры я ни влезала, надо мной есть купол. Это он. Он очень уверен, и что бы ни случилось, он всегда придет на помощь. Даже в горах я знала, что он контролирует все, и он верит в меня. Это в первую очередь. Спасибо моим детям любимым, которым я буду много рассказывать теперь всю жизнь об этом. Они, конечно же, будут говорить: мама, ты уже 10-й раз нам рассказываешь про твой Эльбрус. Но это будут бесконечные истории. Дальше, конечно, есть два человека,
Это тренер Денис, который впервые вывел меня в горы. Я никогда не забуду первый день, когда он учил меня просто шагать по горе, передвигать правильно палки и дышать. Дэн, спасибо тебе огромное, конечно. И есть еще человек, который появился год назад в моей жизни, Марина, которая научила меня дышать. Это самое главное. И я шла с мыслью о наших с ней уроках по дыханию, и это было самое главное, что помогло мне взойти на вершину. И непосредственно есть еще один момент, что в 1982 году женщина прекрасная по имени Нина родила такую же авантюрную девочку, назвала ее Леной, и судьба нас свела, и мы с ней покоряем эти вершины. Мам, Нин, спасибо вам за Ленку. Она рядом со мной, и я думаю, что мы никогда друг друга не бросим. И как говорят, если друг оказался вдруг не друг, а так, то вот мы не так. Мы проверили себя. Я думаю, наши мамы и мужья могут смело нас отпускать с ней вдвоем, потому что это крепкая связка. И я передаю слово ей! Если рассказывать в целом о нашей поездке, конечно, это суперское время. Такое ощущение, что прошла не неделя, а целая жизнь. Девичьи козы, обсерватория. Первый день акклиматизации. Красота безумная. С погодой вообще супер повезло. Чудесные виды. Другие совершенно горы, несмотря на то, что многое, что мы здесь уже посмотрели в предыдущей поездке. По сложности высота не чувствовалась вообще. По сложности хорошие маршруты, в принципе, которые могут, наверное, с легкой подготовленностью люди пройти. Все понравилось, все замечательно. Чигет такой был чуть-чуть в финале опасный, потому что менялась погода. Там на вершине, когда мы уже решали, будем двигаться дальше или нет, поскольку собирался дождь, запомнился такой момент. Проглянуло солнце, за тучами показался Эльбрус, и здесь прям ярко выражившись матом, не буду говорить как, мы поняли, что нам для того, чтобы подняться на пик, нужно двигаться куда-то в небо. И на Чигете, на высоте больше 3000, мы реально понимали, что это уровень звезд. На минуту показалось, что это не очень реализуемо, и стало немного страшно. Эльбрус и жизнь, пятидневная жизнь на 3900. Это определенный шарм, это такая романтика. И я думаю, что, наверное, вот эти 5 дней, они будут особенно вспоминаться. Казалось бы, быт такой не сильно событийный, но было ледовые занятия с первыми шикарными закатами, когда ты все эти маршруты Чигета, волшебной семерки, обсерватории видишь с других ракурсов, с высоты птичьих полетов, и то и не всех птиц, между прочим. Вот это, пусть виповская, но такая походная жизнь, когда 12 человек в вагончике, постоянно меняются люди, которые сегодня, завтра будут пробовать делать восхождение на пик. Кому-то везет, кому-то не очень. У всех свои эмоции, свой опыт. И ты проживаешь вместе с ними эту жизнь, делая каждый день какие-то выводы. Прекрасная команда Эльбруса, шикарные мамины завтраки, ужины и обеды. И ты чувствуешь себя как дома. И даже в тот момент, когда приходилось делать выбор о переносе дня штурма, мы действительно решили, что не будем спускаться вниз, потому что там было как дома. Классно. Ледовое занятие. Блин, я никогда в жизни не забуду. Отметина. Как с этим ледорубом, усами. И вниз лицом, вниз на спине, головой. И вообще там черт знает что, тебя колбасит. Ты летишь по снегу, льду, получается, в
убиться этим ледорубом или нет. И эти все эмоции, и ты понимаешь, когда-то страшно, потому что ты одно дело, когда идет обучение, а другое дело, когда ты представляешь, что это может произойти в реальной жизни. Все это, конечно, прям очень напрягает и в то же время очень эмоционально и здорово. Скалы Пастухова. С одной стороны, понимаешь, что ничего не происходит. Слава богу, получилось так, что климатизация, по крайней мере, на 4700 она не дала о себе знать вообще. Но меня подвели ноги. Оказалось, что нужно думать о будничных и равнинных вещах даже в горах. Выбор ботинок, носок, всяких там вопросов с заклейкой пяток и прочего. Вот. Но в то же время обрадовало то, что горняшка пока не накрыла. Но потом еще 2 дня с испортившейся погодой, грозой, молоком, прибегающими лисами, осадками в виде дождя и снега, скрывшегося Эльбруса, и опять только в момент ты начинаешь верить, что у тебя получится, а через час ты понимаешь, пришел новый человек, который поднимался в молоко с кучами эмоций, и ты понимаешь, что, а получится ли это у меня? В общем, каша в голове. Как-то так. Ну, а день штурма – это день выношенной мольбы. Я помню, как мы с Юляшей в последний вечер на лесенке около нашего вагончика встали на колени и реально встали. Где-то шутка, а где-то действительно верой в это. И сказали: дедушка Эльбрус, ты знаешь, нам бы очень хотелось нашептать тебе пару слов, но не так издалека, за 600 метров высоты между нами, а на ушко, близко. Может быть, ты позволишь это сделать? И он позволил. Была шикарная ночь, полностью поменявшаяся погода, заветное окно, которое все ждали, массовый штурм, шикарный звездопад. Пока мы поднимались на ратраке до 500, понимала, что я с детства не насчитывала столько упавших звезд. И в моменте понимала, что, я не успеваю подбирать желания, которые надо озвучить, чтобы, возможно, они сбылись. Первые несколько, наверное, десятков метров уже дали понять, что 5100 это не 4700. Чуть убыстряешь шаг, и ты чувствуешь, что техника-то легкая, там нет ничего сложного. А вот дышать-то ты не можешь. Дышать, как можешь дышать в обычной жизни. Вроде бы здоровый человек, много чего может себе позволять и по спорту, а там нет, там по-другому, там другие правила. Но при этом такая красота и желание хоть чуть-чуть приблизиться к этой вершине и посмотреть новые виды, новые точки, дойти до этого заветного пика. Рассвет, тень от восточной вершины. Наверное, это надо увидеть, чтобы понять бурю эмоций и чувств, которые возникают внутри. Прошло чуть больше суток, а ты не можешь переварить. Вот напротив меня сейчас сидит Дима, наш профессиональный фотограф и оператор, который помогает нам все это оставить в своих воспоминаниях, передать детям и близким людям. Я думаю, что мы очень долго будем все это чувствовать. Ну и, конечно, весь маршрут, седло, косая полка, сами перила. И вот она вершина, прекрасная погода, неоновый совершенно горизонт. Я думаю, что вы все это увидите в этом фильме. Это сказка. Дай Бог увидеть всем это не в фильмах, а своими глазами в реальности. Я искренне всем вам желаю этого. Ну а в целом, наверное, я бы хотела поблагодарить всех людей, причастных
к этому маленькому и очень важному событию в моей жизни, потому что, ну, во-первых, я очень рада, что таких людей много. Много тех, кто уже был здесь, и тех, кто очень мечтает здесь оказаться. Тех, кто поддерживал меня в сообщениях, в звонках, в переживаниях. Я хочу сказать огромное спасибо нашей команде, которая была супер-мега профессиональной. И обязательно всем своим близким, друзьям, кто когда-нибудь соберется сюда и захочет покорить, не покорить, а позволить прикоснуться себе к пику Эльбруса, порекомендую этих профессиональных людей и просто суперских людей, которые вообще, ну, нет слов. Андрей, наш гид, Дима, он гид и фотограф, и наш оператор. Конечно, Руслан, наш профессиональный спасатель. Огромное спасибо, потому что без всех них никогда бы этого не произошло. И не произошло бы такого вот на высоком эмоциональном подъеме замечательного штурма и вообще всей поездки. Ну, конечно, своим детям, которые у меня тоже уже достаточно взросленькие, они уже все могут понять, а с годами, пересматривая этот фильм, я думаю, что еще больше осознать, что я сейчас говорю. И всем своим близким и друзьям сказать одно: не бойтесь мечтать. Я никогда в жизни даже не стопроцентно не формировала в своей голове мечту подняться на Эльбрус. Да, это круто, но по моментам там каким-то здоровья, просто какого-то страха, особенно когда у тебя появляется семья, дети, какая-то ответственность, меня реально тормозило. Юляша, у тебя огромный низкий поклон до земли, потому что без твоих безумных идей, которыми ты славишься, этого бы не было никогда. Да, ты спровоцировала, ты зацепила меня за живое. И так мы буквально там за 1,5-2 месяца взяли, собрались и реализовали это. Ребят, не бойтесь мечтать и воплощайте свои мечты. Все получится, если в это верить и этого очень-очень хотеть. Слушай, а поехали на Аляску? Заведем у юрты собак, в полозья врежем коляску, будем встречать рассвет консервами из Канады, разглядывать волчий след, одеваясь в овечьи латы. Я говорю, бросай, видишь, сегодня лето, а нужен один билет, чтобы уйти, уехать. Ветер смешался с мечтою, порвав скалистые шторы. Там океан и горы, сквозь чужие лица. То ли я, то ли мне снится. Слушай, а нужно ли одному мечта, другому ужин? Вставляю пятку. Ну что, это мне малые. Ну как, куда я в них? Смотри, у меня никакого запаса нет. Давайте больше. Никто тоже делаем? надо направо меряем. Золушка подбирает туфельку. Давай. Надо было на обратный путь взять какую-нибудь коньячку. Ага. Я бы тогда осталась бы здесь. Мишки. Ну что на ужин? Точнее, на Мишки, обед. мимимишки. Мишки, кола, фруто няня. Мои дети ради этого только поднялись бы сюда, чтобы их кормили мимимишками в колой. Помогай мне есть мимимишки.
Да. Что скажешь молодому поколению? Что сказать? Пусть занимаются спортом, и все будет хорошо. Это правильно. По дороге с облаками, по дороге с облаками. Очень нравится, когда мы возвращаемся назад. Примеряем рюкзаки. Собранные сумки. Главное, чтобы Юля не сломалась. Юль, ты готова, Юля? Все, ты покоришь. Эльбрус, Таверет, Казбек. Помоги! Ой, давай. Кстати, она под цвет нашей спальни. Она весит больше, чем ты. Ну-ка, пробегись маленечко. Представь, что в горку, давай. Не, ну вообще нормально. Я могу идти, все. Репетируй, иди по лестнице пробеги. Пойти мать, а там встретит.